8-й день подошел к концу. Инсталляция стоит на своем законном месте и уже полностью закреплена. Также залили дрелень к соседям. Производится монтаж гигиенического душа. С обратной стороны это выглядит так. Не хватает запчастей, надо идти в магазин. В комнате зашили все ниши на фасадной стене. Сделали импровизированные подоконники для чайника. И начали монтировать каркас на соседней стене. Процесс уже идет гораздо быстрее, чем на той стене. Здесь можете заметить, что криво. На самом деле это не криво, это технологическое решение. Для того, чтобы подвести гипсокартон максимально близко к коробам и сэкономить лишние 5 сантиметров. Также произвели небольшую уборку и переставили мебель к зашитой стене. Все, на этом 8-й день закончен.